Я великий художник. Я это знаю. Смотреть на это просто пытка. Такие яркие цвета. Сожалею, но мы ничего не продали. Нужно сменить обстановку. Здесь нет ни одного пейзажа, достойного кисти художника. А с чего такая спешка? Меня все достало. Мы с детьми не сможем поехать с тобой, Поль. Ты дикарь, мой милый Гоген, как и все мы. Но ты не побоялся принять свою сущность. Я рисую весь день напролет. Я никогда не чувствовал такого вдохновения. Как тебя зовут? Поль Гоген. Тебе нужна жена. С ней я снова почувствовал себя живым. Вот так. Я хочу есть, Куки. Помоги мне. Я должен накормить свою жену. Я беспокоюсь о твоем здоровье, Поль. Ты должен вернуться во Францию. Скажи мне, ты хороший человек? Я ребенок. Я дикарь. Я испытал так много страданий, следуя по избранному мной пути. В поисках своего предназначения. Я великий художник. Я это знаю.